так, пацаны, делал обзорчик небольшой, как у меня стучал двигатель. И получилось, к сожалению, заснять видосик, как сделали. Все было, короче, причина, хлопушка, это кусок алюмишки этой вылетел все же под саму поршневую. То есть, ну, вытащили, слава богу, ничего не побило, ничего не поклепало. В общем, все нормально. Обошлись только сборкой, разборкой, заменой прокладки. Ну, то есть уже поскольку все снималось, лучше назад не рисковать. И вот мы валим. Нормально валим, нормально тянем на газу второго поколения, блядь. На 4-й. Тахометра же нет. Без всяческого напряга, блядь. Вообще движок работает, ну я не знаю, так навскидку сейчас трешечка оборотов, может чуть больше. Валим 95 под сотню. Тихонечко. Короче, пацаны, альтернатива любому тазу, знаю, не ездил на вот этих грантах, блядь, и прочие там ихние уже поеботине, блядь, которую они сейчас там выпускают. Ну вот на которых приходилось ранее, 9-ки, 99-ки, 10-ки, блядь, да та же Приора, блядь, ну может Приора уже встает в сравнении, конечно. Но, блядь, короче, это комплектация база. Если еще взять за, блядь, разницы можно выхватить без разницы. Просто вот я взял в более живом кузове, более живую машину. Да, она в базе, ну, не знаю, мне по кайфу. В принципе, проблем с ней нет. Движок надежная, подвеска надежная, обслуживание дешевое. Все детали Ланоса, блядь, 1.5 8-клоп. Есть 1.5, тут 16 клапанник, есть 1.6, ну, в общем, у меня 1.5 8-клоп. Все нормально, все четенько, едем, тянем, не хватает. Пацаны летают, воцают в таксишке, без проблемок. Вообще не приносит геморроя. Ну, если и приносит, то затраты какие-то минимальные. Да, бардачок ебанутый сделать, заебал тарахтеть. Тут занимался немного уже бесшумкой. Как-нибудь покажу видео, блядь, довольно-таки просто, блядь, ебать мне там рассказывают, да нахуй там закатай. Не, базара ноль, если вы там, блядь, хотите там профессиональную какую-то шумку. Реально там с какими-то, ну, чудесно закатанную машину, там, ну, блядь, я не знаю, кто там, сука, надо быть уже совсем, блядь, спаянным, блядь, запаянным, блядь. Нексию там ебошит, блядь, у нее денег, блядь, на профессиональную дешевку. Ну, в принципе, своими руками сделать, блядь, обесшумить существенно. То есть я обесшумил задние арки, колес, дверцу эту водительскую, пока все набрал, визованную, в общем, покажу потом. Блядь, родная даже есть, блядь, обешумка такая, блядь, какая-то старая хуйня, блядь, полупоролоновая, но она реально двигателя не слышно. Поэтому нормальный тазик. Нет, не тазик, тазик это вазик. Нормальная машинка, блядь, нормальный. Возьмете, блядь, в комплектации не база, с кондером, с гидрачом, с стеклоподъемниками. Да, внешность немного тупиковая. Но, блядь, конкурент таким машиной, как бюджетным, что еще можно за эти деньги взять, вазы я вообще не беру. Ну, с комплектацией, допустим, там, с подобной комплектацией, это там Geely, Sky, МК, из китайцев, Cherry, Амулет. Блять, тоже говно вроде бы гниет, там не гниет, блять, все, пацаны. Я уже говорю, кто как ухаживает. Будешь, блядь, ухаживать за машиной, я эту задул, блядь, она в нормальном состоянии. Сука, она отъездит еще, блядь, я ебу сколько, блядь. Так же самое и с тем, блядь. Стоя гниют, мне рассказывали, то есть за Nexia тоже мне так само говорили, стоя гниют. Сука, ездят, блядь, на нахуй Шкодах, блядь, пацаны, сука, в них, блядь, уже пороги, сука, вареные, переваренные, поменяны. И они мне, сука, рассказывают, что у них, блядь, что-то там, блядь,
Nexi гниют. Все гниет, если за ним не ухаживать. Будете ухаживать за автомобилем, будет он вас возить. Будете временно все делать, а не так, как у нас многие, блядь, любители, блядь. Да ездится, да хуй с ним, блядь, отпадет, тогда поменяю, блядь. Ну вот тогда, блядь, и результаты, и, блядь, ебаный в рот, и я денег вбил туда и тому подобное. И хуевая машина. Поэтому, я же говорю, пацаны, альтернатива, нехуй делать. Надо, блядь, нет бюджета выше классом купить машину. Блядь, не берите 99-ки, мне похуй, пускай кто-то спорит, не спорит. Поеботина, блядь. Да, может там более молодежь там тащится, такие какие-то старые там стили, блядь, там подтяги, там тюнануть, там, да, 9-ку, 10-очку, там что-то на нее навешать. Блядь, ну ездить на ней, блядь, это хуйня. Ехать на этой машине, ехать на той залупе, блядь, это хуйня. Была 99-ка, сука. Короче, вообще хуйня. Поэтому смотрите, на трешечке, на третий валим, нихуй делать спокойненько, без всяких напряжечков, блядь. Движочек работает ровненько, без рывков. А, еще свечи поменял. Блять, на газу какая-то хуета была. В натяг поддергивалась. Поменял свечи, блять, все пиздец. Езжу, блять, горя не знаю. Вот это, кстати, пацаны, суточно сбил 168 километров. Блять, пиздят, мне не пиздят, она там жрет. Ну, что я только не слышал. Немного я прикрутил, газ второго поколения. Немного я прикрутил. Может не так резко нарвет, но вполне достаточно едет хорошо. Вот это, сука, 15 литров, блядь. Надо было на заправке ставить. 15 литров, блядь, 168 километров я уже проехал. Не знаю, просто, блядь, даже больше не заправлял. Бенз есть. Хотя, сука, датчик пиздит. Бенз есть, блядь, доеду. В общем, сейчас еду по своим делам. Доеду. Интересно будет, сколько я же все-таки на 15 литрах, як я прикрутил, приеду. Я думаю, скоро пиздец, конечно, будет, но тем не менее, потому что мне говорили, что она там 13-14 литров живет, ну, хуйня. Так что, как-то так, пацаны. Кому интересен такой вариантик, приобретайте. Свою продаю по Украине, Днепропетровской области. Кому интересно, могу подробнее там рассказать, описать, снять, тому подобное. Все, всем удачи, всем ровных дорог, а не вот таких вот, блядь, и ебать тут, сука, блядь, и на Прадо будешь ехать, тарахтеть, сука. Все, всем пока. Не жалейте, если кто-нибудь кинул глазом на Nexi, отвечаю, не прогадаете. Главное, возьмите в хорошем состоянии. Не прогадаете с, блядь, выбором 99-ки и прочие альтернативы. Сенс нахуй тоже нахуй пошел. С тем движлом нахуй. Да, ребята ездят, ну нахуй. Это все-таки подтягивая машина и покомфортнее, и подвесочка у нее стабильнее, она какая-то, ну, блядь, не знаю. Я доволен. Блядь, молодой пацан, я доволен, сука, хуй его знает. Да, не подтяги мне внешность, хотя уже немного привык, блядь. Бампера покрасили мне там структурной краской, покрасили, все, блядь, пиздец, лялька, нахуй. Загоню, полирну, блядь, мелкие царапинки, там, блядь, все, будет вообще, блядь, бомба. Поэтому валим, пацаны, всем ровных дорог, еще раз. По ремонту, кого что интересует, пишите, обращайтесь, подписывайтесь. Уже, блядь, ну, в общем, не совсем новичок, блядь, много чего могу подсказать, много чего мне подсказали по ремонту данного автомобиля, какие там нюансы, там, блядь, даже не буду сейчас усугубляться, но много уже технически изучил, может, могу кому-то чем-то подсказать, что кого интересует, или у кого там проблемы какие-то с Nexi там и тому подобное. Все, всем пока.